Заходим на новый объект. Завезли фанеру. Слеза фанера качественная. И клей Лехнер. Стяжка готова. На следующей неделе начинаем укладку. Сначала будем грунтовать стяжку. После того, как высохнет, клеим фанеру. Далее будет шлифоваться фанера. После чего будет завозиться паркет и укладываться. Заказать паркет с укладкой можно, перейдя по ссылке в описании канала.